Установка камина с тепловой камерой, часть 2. Собственно, дальше мы собираем конструкцию тепловой камеры и будем утеплять ее внутри базальтовой ватой. Создаем нужные отделения для распределения тепла в нужных нам направлениях, чтобы оптимально нагреть все помещения. Потом выводим дымоход наверх, далее на крышу, завершает эту конструкцию бумпер. Дымоход фирмы Stellar, 10 лет гарантии от завода, радость заказчика, отсутствие претензий монтажника. В тепловой камере мы тщательно каждый миллиметр, каждый крепеж теплоизолируем. Работаем мы по Днепропетровской, Запорожских областях. Опыт работы 20 лет. Ну, собственно, вот он, живой огонь в доме, который будет радовать, согревать семью и гостей. Обращайтесь.